Привет, друзья! Меня зовут Наташа. Добро пожаловать на кухню умелой хозяйки. Сегодня испечем вот такие восхитительные, красивые, волшебные, мягкие, пушистые булочки. Эпитетов для них можно придумать бесчетное количество, но самое главное, что делаются они очень просто, а выглядят, как мне кажется, потрясающе. Все мои домашние меня просто захвалили. Тесто универсальное, мягенькое, в общем, все секреты раскрываю. В описании под видео указано количество ингредиентов. Друзья, подписывайтесь на мой канал, у меня найдете много вкусных и простых рецептов. В миску наливаю теплое молоко и измельчаю сюда прессованные дрожжи. Можно взять и сухие, количество я вам напишу под видео. Добавляю сюда сахар и перемешиваю. Затем добавляю соль, ванильный сахар, вбиваю 2 яйца и 1 белок. Желток я оставила затем для смазывания булочек. Все хорошо перемешиваю и частями просеиваю сюда муку, замешиваю тесто. Вначале, как всегда, пока оно жидкое, вымешиваю венчиком, а затем уже буду вымешивать руками. Муки, как всегда, сразу все количество не добавляйте, потому что даже у меня каждый раз уходят разные граммовки, так как мука совершенно разная. И вот главный секрет: добавляем сюда яблочный уксус и затем только вводим сливочное масло комнатной температуры, постепенно его частями вмешиваем. Я как-то уже пекла на своем канале булочки с уксусом. У меня есть эти рецепты, ссылочки я вам оставлю в комментариях. На самом деле этот ингредиент делает тесто просто волшебным, пуховым. В конце вымешивания добавляю немного растительного масла и еще 2-3 минутки вымешиваю с ним, чтобы не добавлять больше муки. Тесто может слегка прилипать, но уже больше не насыпайте. Оставляю его на час. Как видите, за час оно очень хорошо поднялось у меня. Выкладываю его на силиконовый коврик и муки больше не добавляю, поскольку тесто жирное, в нем достаточное количество масла, оно не прилипает. Делю на 2 части, затем из каждой части раскатываю колбаску и эту колбаску делю на 9 частей. Приблизительно одинаковых, ничего не взвешиваю, делаю все на глаз. Каждую небольшую часть теста округляю. И затем каждый комочек теста я раскатываю в тоненькую небольшую лепешечку овальной формы. Для формирования каждой булочки нам понадобится по 3 лепешечки. Каждую лепешку я смазываю каким-нибудь джемом, вареньем, густым повидлом. Смазала одну, накрываю второй лепешкой и заново смазываю. Ложкой промазываю и накрываю уже третьей лепешкой. Третью лепешку не смазываю. Делаю надрез посередине и через низ выворачиваю наизнанку. И вот такая красота получается. Как видите, все очень просто. Главное не наносить много джема, чтобы потом он не вытекал. 2 лепешечки смазали, накрыли третьей и сделали посередине разрез. И с-под низу выворачиваем. Вот так вот. В принципе, как мы делаем хворост. То есть все очень-очень просто. Но получается оригинально и красиво. Все булочки я уложила на противень, застеленный пергаментной бумагой, оставляю на 20 минут для расстойки. А пока что оставшийся желток я соединила с молоком, и когда булочки уже хорошо подошли, смазываю этой смесью. Как видите, получается, они у меня довольно большие, такие прям как мини-плетенки. Если хотите так, чтобы они были маленькие, то делите тесто на большее количество частей. Выпекаются булочки в разогретой до 180 градусов духовке в течение 20-25 минут. А пока я приготовила сироп, несколько чайных ложек сахара развела с небольшим количеством воды. И как только булочки мои готовы, прямо горячими, я их смазываю этим сиропом. Таким образом булочки станут еще более красивые, блестящие и мягкие. Накрываю их полотенцем и даю им остыть. И вы только посмотрите на эту красоту.
Но мне кажется, что очень красиво. Не буду себя нахваливать, но мои домашние все меня просто захвалили. Высокие, пушистые, пропеченные. Посмотрите, какие мягусенькие, глянцевые, очень красивые булочки. Ну а вкус просто неповторимый. Такие булочки можно выпекать абсолютно с любой начинкой или вообще без начинки, просто присыпать сахаром, как угодно. Тесто просто волшебное. Друзья, благодарю вас за просмотр, желаю вам приятного аппетита, отличного настроения. Если видео было полезным, поддержите, пожалуйста, лайком и подпиской. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые вкусные рецепты. Делитесь понравившимися с друзьями, буду благодарна. Смотрите другие мои видео, жду ваших комментариев. Желаю всем мира и добра.